Сейчас я где-то тут. Я проехал, получается, вот так. А здесь вернулся по срезу где-то здесь, наверное. Но в целом весь остров. Часа за полтора получается.
walked around the corner, right, and I could see her, and she walked up and then just saw me like that and turned back around. I can read out